что будешь делать? Привал. Что носят шаманы? Гребень, которым я расчесываю свою женщину. Ну, как свою. С которой нахожусь в тот момент, в который я расчесываю. Ну, короче. Матушка Земля, энергия мудрости. На гребешке деревянном, натуральном, остается энергия женская. А она важна для нас, мужчин. Она должна подпитка быть у нас. Тогда мы можем действовать автономно.